Лев — величественный хищник, но что если он смотрит прямо на вас, готовясь к атаке? В такие моменты инстинкты кричат одно, а реальность диктует совсем другое. Почему львы нападают на людей? Всегда ли это связано с голодом? Сегодня я расскажу про самые неожиданные встречи с царем зверей и о том, чем они закончились. Прямое столкновение. Группа экспедиторов на сафари в Южной Африке отправилась на изучение львов, пока не произошел непредвиденный поворот. Поначалу все шло по плану, и они просто наблюдали за небольшим прайдом львов, которые неспешно прогуливались на безопасном расстоянии от людей. Но затем один из самцов начал идти в сторону кустов, за которыми находилась группа. Как только главный гид увидел намерение льва, он в спешке начал кричать остальным, что пора отступать. Несмотря на отдаление, на достаточное расстояние, голодный хищник не захотел просто так отпускать свою добычу. Когда лев оказался чересчур близко к ним, люди начали стрелять по воздуху и окружению, чтобы спугнуть льва. Но даже они не отбили у льва желание двигаться на своих жертв, из-за чего группе пришлось отстреливаться от него уже на бегу. К счастью, это помогло, и хищник перестал гнаться за ними. Лев против человека. Если в предыдущем отрывке я показал вам группу людей, которая к тому же была вооружена, то эти кадры точно повергнут вас в шок. В начале видео самец льва с интересом изучает машину, полную испуганных людей. Человек, обходящий машину, Кевин Ричардсон, известный под псевдонимом Заклинатель Львов. Его без труда принимают в свои стаи львы и другие крупные хищники, но даже для него ситуация оказалась неординарной. Поначалу Кевин решил спасти находящихся в машине людей попыткой отвлечь внимание самца на себя. Но, несмотря на его усилия, лев просто не обращал на него внимания, ведь его любопытство привлекло боковое зеркало заднего вида. После того, как хищник сорвал его, Кевин понял, что единственная возможность отвлечь внимание льва — сказать водителю, чтобы он начал уезжать. Но как только машина начала отъезжать, все больше львов стали обращать на нее внимание, пытаясь догнать ее. И лишь когда автомобиль разогнался, хищники решили оставить его в покое. Где происходят такие столкновения? Основные взаимодействия между людьми и царем зверей случаются в самом сердце дикой Африки. В странах, где львы по-прежнему свободно бродят по саваннам, охотятся и защищают свои территории. Кения, Танзания и Южноафриканская республика. Три главных региона, где встреча с огромным хищником может произойти не только в рамках сафари, но даже за пределами национальных парков. Здесь находятся крупнейшие заповедники — Масаи Мара в Кении, Серенгети в Танзании и Крюгер в ЮАР. Вместе они формируют огромную экосистему, часто называемую львиным поясом, по которой они перемещаются, следуя за миграцией копытных животных. Например, в Серенгете и Масаи-Мара ежегодно проходит великая миграция, миллионы антилоп гну, зебр и гзелей преодолевают сотни миль в поисках воды и свежей травы, а за ними следуют хищники, включая львов. Это настоящая арена дикой природы, где каждый день идет борьба за выживание. В такой среде львы живут так же, как и тысячи лет назад, но человек все чаще оказывается в их мире. Сафари-машины, кемпинги и даже лодочные прогулки проходят по этим зонам. Обычно львы не обращают внимания на людей, но порой происходят прямые столкновения, которые напоминают человеку, что здесь правят другие законы. Но даже царь зверей не остается без врагов. Кто угрожает львам в их собственном доме? Враги львов. Хотя львы находятся на вершине пищевой цепи, у них есть опасные соперники. В первую очередь гиены. Они уступают львам в силе, но компенсируют это численным преимуществом. В стае из 20-30 особей они могут отбить добычу у льва, загнать ослабленного самца и даже убить его. Вражда между этими видами настолько сильна, что львы часто убивают гиен просто так, без попытки их съесть. Другой скрытый враг — леопарды. Эти хищники редко нападают на взрослых львов, но представляют угрозу для их потомства. Если леопард находит беспомощных львят, он может уничтожить их, не оставляя будущим конкурентам шансов на выживание. Также нельзя недооценивать слонов и буйволов. Эти гиганты не боятся львов, а иногда сами становятся причиной их гибели. Разъяренный слон может затоптать нападающего льва, а буйвол подбросить на рога и смертельно ранить. Порой хищник сам становится жертвой охоты, но даже самые грозные животные не представляют для львов такой угрозы, как человек. Несмотря на свою силу, львы не могут противостоять браконьерам. Они используют капканы, отравленные приманки и огнестрельное оружие, охотясь на хищников ради шкур, костей и клыков. Хотя львиные трофеи не так ценны, как слоновая кость или рог носорога, нелегальная торговля ими продолжает угрожать популяции этих хищников. Но есть племена, которые не просто охотятся на львов, а веками живут бок о бок с ними. Например, народ Масаи. В их культуре львы занимают особое место, и их столкновения с хищниками не всегда связаны с охотой. Народ Масаи
Это одно из самых известных племен Африки, и их жизнь тесно связана со львами. В отличие от браконьеров, они не просто охотятся на этих хищников, они живут рядом с ними, следуя традициям, которые передаются из поколения в поколение. Раньше у Масаи существовал обряд охоты на львов. Молодые воины должны были в одиночку убить льва, используя только свое копье. Это считалось доказательством храбрости и посвящением в настоящего воина. Считалось, что победивший приобретает силу хищника и становится защитником своего народа. Сегодня эта традиция практически исчезла, но вражда с львами не исчезла полностью. Теперь масаи используют другую тактику. Они отбирают у львов добычу. Когда хищники охотятся и убивают жертву, воины выжидают момент, а затем наступают на них строем, плечом к плечу, выкрикивая боевые кличи и размахивая копьями. Львы, привыкшие оценивать силы противника, чаще всего предпочитают отступить, а племя забирает оставшуюся добычу. Это рискованный, но проверенный временем способ добычи мяса. Несмотря на вековую вражду, масаи научились жить бок о бок с этими хищниками. Племя масаи в действии. На этих кадрах представлен именно такой способ добычи мяса этим народом в национальном парке Амбасели в Кении. В этом видео туристы запечатлели момент нападения племени на молодого самца льва, который неспешно ел свою добычу в одиночестве. Поначалу камера снимала самого хищника за обедом, когда вдруг с другой стороны сафари-джипа к нему навстречу устремились охотники Масаи. Туристы и представить себе не могли, как им повезло. Увидеть настоящую традицию добычи мяса африканским племенем. Вооруженные копьями охотники на полной скорости бежали на ничего не подозревающего льва. Но по мере приближения племени хищник не спешил отдавать свою добычу. К счастью для них, в последний момент лев решил отступить и оставить свой обед, после чего скрылся в ближайшей траве. Для кого-то такой способ добычи мяса может показаться жестоким по отношению к львам, но не нужно забывать, что в суровых условиях Африки прожить сможет только сильнейший. Одинокая львица. На сафари-прогулке в Зимбабве группа туристов наткнулась на самку льва, исследующую территорию, Как только львица заметила людей, она встала в настороженную стойку. как бы давая понять, что она здесь главная. Как только гид группы заметил хищника и считал ее намерение, он сразу же приказал своим подопечным медленно и осторожно отступать назад. Но такое движение туристов, по-видимому, лишь сильнее привлекло внимание львицы, ведь к ее стойке также прибавился оглушительный рык. Кажется, что хищник с каждой секундой становился только злее, и туристы всерьез забеспокоились о своей безопасности, все так же медленно отступая назад. В такой ситуации становится непонятно, что же правильно, медленно уходить или стоять на месте, не привлекая внимания. Под конец гид просит выключить всех камеры, что оставляет много вопросов. Как же дальше повела себя львица и каким образом группа выбралась из такой ситуации? Один на один. А на этих кадрах произошло еще более захватывающее столкновение. Прогуливаясь на сафари-экскурсии по Южной Африке, пара туристов сразу же начала снимать взрослого льва, который шел в их направлении. Моментально после выхода хищника за ним появляется гид с длинной палкой, который, понимая возможную опасность для туристов, решает встретиться лицом к лицу с опасным зверем. И даже резкие движения и рев льва не сбивают настрой гида. Он уверенно идет на хищника, чтобы защитить от него людей. Лев, в свою очередь, решает не контактировать с человеком и начинает бежать вверх по холму. Оказывается, что все это время он направлялся к своей самке, рядом с которой для безопасности стоял другой гид. Но даже учитывая не самые опасные намерения льва, гид поступил правильно, отгоняя его от туристов, ведь никто не знает, что могло бы произойти у хищника в голове. Львы и палатка. На этих кадрах несчастный турист пережил настоящий кошмар наяву, когда прямо у его палатки появились два огромных голодных льва. Внутри палатки сидит мужчина, который отчаянно пытается отпугнуть хищников, которые явно рассматривают его как потенциальный ужин. Львы царапают тонкую ткань палатки своими острыми когтями, их массивные морды буквально нависают над входом, а в темноте слышится их тяжелое дыхание. Понимая, что палатка — единственное, что отделяет его от смертельной опасности, мужчина, казалось бы, совершает безрассудный поступок. Он снова и снова приоткрывает дверцу палатки, словно пытаясь спугнуть зверей, но, как оказалось, только сильнее провоцирует их. Львы реагируют. Их глаза сверкают в полумраке, а рычание становится еще более угрожающим. Но внезапно львы теряют интерес к своей жертве. Они медленно удаляются в ночную саванну, оставляя мужчину в оцепенении. Лишь спустя какое-то время он осмеливается выбраться наружу и спасается, унося с собой воспоминания, которое без сомнения останется с ним на всю жизнь. Нападение на машину.
Во время поездки по заповеднику семья туристов столкнулась с куда большей опасностью, чем могла представить. На них напали сразу два льва. Видео начинается с того, что пассажир замечает хищника, приближающегося к машине, и начинает снимать его на камеру. Все кажется вполне безопасным, пока вдруг ситуация не принимает неожиданный оборот. Лев бросается на автомобиль, и водитель, не теряя времени, резко нажимает на газ. Машина мчится вперед, и, к счастью, кажется, что им удается уйти от преследования. Но облегчение длится всего пару секунд. Прежде чем семья успевает перевести дух, на них снова обрушивается угроза. Теперь уже два агрессивных льва бросаются на автомобиль. Их мощные лапы с силой ударяют по кузову, пока водитель вновь пытается ускориться. Львы преследуют их несколько напряженных мгновений, но, к счастью, скорость и удача оказываются на стороне людей. В конце концов, хищники отступают, и семья, наконец, может вздохнуть с облегчением. Преследующие львицы. В начале этого пугающего видео львы буквально окружают синий седан, оказавшийся на их территории во время поездки по Южной Африке. На кадрах видно, как несколько львиц, ведь именно самки чаще всего охотятся в прайде, внимательно осматривают машину, приближаясь все ближе. Их поведение напряженное, настороженное. Они обходят авто со всех сторон, нюхают двери, царапают лак когтями и будто ищут слабое место. Ситуация становится еще тревожнее, когда к львицам присоединяется самец. Его появление меняет атмосферу. Водитель начинает медленно трогаться, надеясь, что движение отпугнет хищников. Но, несмотря на это, львы не отступают. Они продолжают атаковать машину. Кусают бамперы, скребут двери и будто готовятся броситься внутрь. Водитель, рискуя спровоцировать инстинкты охоты, все же решается резко ускориться. И лишь когда машина разогналась достаточно, львицы, как будто почувствовав, что добыча уже вне досягаемости, отступают. Незакрытый замок. Именно эта, казалось бы, мелкая оплошность стала причиной ужасающей ситуации, зафиксированной на этом видео. Все произошло во время сафари в Южной Африке и снова связано с группой львиц. Группа туристов решила припарковаться прямо рядом с отдыхающими львами, полагая, что наблюдать за ними с близкого расстояния – хорошая идея. Сначала все казалось спокойно, львицы лежали в тени, казалось, не обращая внимания на машину, но ситуация резко изменилась, когда одна из самых любопытных львиц заинтересовалась автомобилем. Подойдя ближе, она начала обнюхивать ручку двери и внезапно открыла ее. Туристы застыли в шоке. Никто не ожидал, что лев не просто подойдет, а попытается войти внутрь. К счастью, один из пассажиров быстро сориентировался. Двери немедленно заперли, двигатель завели, и машина уехала подальше от хищников. Обошлось без трагедии, но этот момент наглядно напомнил всем, что в дикой природе нельзя терять бдительность. Даже такая мелочь, как незапертая дверь, может обернуться настоящей катастрофой. Порванная шина. В солнечный день в Танзании группа туристов наслаждалась поездкой по сафари, когда вдруг заметила, как к их автомобилю приближается львица. Сначала это казалось волнующим и даже захватывающим моментом, возможность увидеть дикого хищника так близко, но все быстро пошло не по плану. Одна из львиц неожиданно начала нападать на автомобиль. Ее внимание привлекло колесо, которое она с силой кусала и царапала. Через мгновение к ней присоединились другие самки, и ситуация начала выходить из-под контроля. Туристы в панике попытались уехать, но слишком поздно одна из львиц ударом порвала шину. Понимая, что, возможно, пробитое колесо может быть только началом, водитель аккуратно разворачивает машину и старается как можно быстрее покинуть опасную зону. К счастью, львы вскоре теряют интерес, и туристам удается выбраться без последствий, но явно с новыми воспоминаниями. Настырный преследователь. Теплым вечером в Зимбабве группа туристов наслаждалась спокойной сафари-прогулкой. Проезжая по саванне, один из пассажиров заметил вдалеке молодого самца льва. Сначала хищник просто наблюдал, но через несколько мгновений стало ясно – он движется прямо в их сторону. Уверенный и с хищным интересом, он начал свое преследование. Перепуганные туристы решили набрать скорость в надежде, что лев от них отстанет. Но, несмотря на ускорение, хищник по-прежнему продолжал идти за своей добычей. Но в конце концов машине удалось набрать достаточную скорость, чтобы животное от них отстало. И они дальше безопасно продолжили свою поездку. Но эта встреча с молодым львом еще долго будет всплывать в их памяти как напоминание, что в дикой природе опасность может подстерегать на каждом шагу. Внезапное нападение.
То, что должно было стать романтическим приключением на медовый месяц, превратилось в настоящий кошмар после пугающей встречи с львами в парке Кариега, Южная Африка. Все началось довольно спокойно. Туристы наблюдали за прайдом, уютно устроившимся в высокой траве. Один из участников группы снимал животных на видео, наслаждаясь редким моментом спокойствия. Львы казались расслабленными, даже безразличными к присутствию людей. Но неожиданно один из взрослых самцов резко начал приближаться. С каждым шагом он становился все угрожающе. В следующую секунду хищник переходит на бег, и сцена оборачивается паникой. Люди в джипе в ужасе. Водитель пытается отъехать, но хищник продолжает преследование. Атмосфера накаляется, страх охватывает всех в машине. К счастью, спустя несколько напряженных секунд лев внезапно сворачивает в сторону и просто пробегает мимо, потеряв к ним интерес. Погоня закончилась так же неожиданно, как и началась. К счастью, ни одна из этих встреч не закончилась трагедией. Но все они служат напоминанием, даже в самых красивых и, казалось бы, безопасных местах. Дикая природа остается дикой. Львы– настоящие хищники, инстинкты которых могут проснуться в любую секунду. Иногда они просто проявляют любопытство, а иногда испытывают охотничий азарт. И туристы, оказавшиеся рядом, часто даже не понимают, насколько они близки к настоящей беде.